Погодка сегодня просто класс. Сегодня мы никуда не едем. Сегодня мы будем готовить котлеты из селедки, которую недавно поймали на озере Тунайча. Кто-то копает уже машину, но еще рано. Еще 2 дня метели. Вот сначала снимаем чешую. Чешую снимаем. Так вот, разделываем немного, там мелкие кости остаются, но они должны у нас перемолоться в мясорубке. Так что я думаю, что когда они у нас пожарятся, там уже вообще ничего чувствоваться не будет. Вот такие филешечки у нас получаются. Та селедка, которую я вот неделю назад ловил. Не неделю, уже 10 дней прошло, потому что замораживаю. Сейчас мы сделаем филе. После этого мы поставим мясорубку, перемолим все это дело. Так, филе селедки мы сделали. Теперь нам что нужно? Сделать фарш. Для фарша мы сделали сало, порезали, лук, чеснок, яйцо, паприка и перец черный. Ну, в принципе, лишнего ничего добавлять не буду. Соль еще. Соль добавлю. И щепотку сахара обязательно. Ну и пробуем. Сахар забыл добавить. Так, сахар. Так, совсем немножечко сахарку. Соли еще чуть-чуть не хватает. Чуть-чуть добавим. Я еще добавил немного муки и немного манки. Манка — это та же пшеница, но чуть покрупнее. Поэтому попробуйте. Для рыбного фарша хорошо подходит. Очень вкусно получается. Дальше я беру обычную воду, смачиваю руки, и тогда котлеты они не будут прилипать. Для панировочки.
Сейчас мы сделаем сначала котлеты. Буду жарить в панировке. Теперь мочим руки, чтобы наш фарш, мы его формируем в такие шарики. Оп. Так вот в панировочке их вваливаем. Вот такие у нас котлеточки получаются. Так, ну что, поставим пока сковородочку греть. Масло люблю, когда побольше, они жарятся со всех сторон. Все, ждем, когда нагреется. Ну все, готово. Можно пробовать. Сейчас я попробую. Передам вам вкус, весь вкус, так сказать. Возьму пониже, где уже остынет немного. О! Я как вицин с самого низу. Вроде пирамида не развалилась. Ладно. Попробуем, что у нас здесь. Ух ты, какие они нежные. Вау. Прям сочные. Запах. Сейчас буду пробовать. Вкус невероятный. Очень вкусно. Там косточки мелкие вот эти, V-образные. Они настолько такие мягкие стали. Их, вот они есть, но их не чувствуешь. Они мягенькие. Ничего не чувствуется. Классно получилось. Друзья, это шедевр из селедки. Ее, оказывается, не просто можно солить, коптить, но еще и делать котлеты. В следующих видео я покажу, как я копчу селедку и солю. Очень вкусно. Просто я еще проголодался как раз, пока готовил. Вот такая вкуснятина, друзья. Всем спасибо, что смотрите, поддерживаете канал. Всем удачи. Делайте котлетки, добавляйте манку. Мука, она стертая в порошок, а манка, она чуть-чуть такая крупная, и она, когда с фаршем готовится, очень вкусно получается. Всем удачи!